Всем привет! Сегодня я в Стамбуле. Это один из немногих городов на всем белом свете, который находится одновременно и в Европе, и в Азии. Первым делом я отправилась в самый красивый дворец во всей Турции. Строительство Долмабахче обошлось в 35 тонн золота. Неудивительно, что спустя 5 лет Абдулмеджид был вынужден объявить о банкротстве своей казны. Run. Все часы в дворце установлены на 9:05. Это дата смерти Кемаля Ататюрка. Дворец сам очень-очень красивый, но, к сожалению, внутри нельзя снимать. Ни фотографий, ни видео. В свое время султан Абдулмеджид хотел построить такое здание, такой дворец, который мог бы соперничать с Версалем и прочими европейскими дворцами. Я хочу сказать, ему это удалось, потому что красота этого дворца просто неописуема. Любители сериала «Великолепный век» сразу же узнают это место, потому что именно в Топкапы снимали большую часть сцены. Излюбленное место всех туристов. Топкапы очень сложно, практически невозможно обойти за один день. Недалеко от ворот расположено здание Айя Ирина. Когда-то оно являлось главным храмом города до постройки Ай-Софии. Что интересно, оно посвящено святому миру, а не святой Ирине, как может показаться на первый взгляд. Внутри находится саркофаг, в котором, по преданию, покоятся останки Константина. Нельзя не отметить, что здесь превосходная акустика, и именно поэтому здесь очень часто проводятся различные концерты. Сколько же судьбоносных историй, интриг и заговоров таят в себе эти стены. Чем больше находишься внутри этого дворцового комплекса, тем больше переносишься в те времена. В нем удивительным образом сочетаются величие и, как ни странно, некая скромность. Фонтаны при дворце были не только красивым дополнением к строению, но и сохраняли в тайне приватные беседы султана. Особый интерес вызывает гарем. Овеянный вековыми легендами, прежде он был открыт только избранным – султану и его семье. В наши дни посетить его может любой желающий. Порой султана содержали до 300 наложниц. Девушкам давали другие имена и обучали манерам, культуре и языку, музыке, чтению и многому другому. Именно на этих мраморных столах выставляли подносы с едой для наложниц, которые могли притронуться к еде только после того, как правитель гарема уйдет. Лестница Комондо выполнена в стиле Ар-Нуво, что означает полный отказ от прямых и четких линий, которые заменялись на более естественные. Говорят, что построена она была так, потому что дети, проходившие по этой лестнице, не могли упасть на проезжую часть, а оставались где-то в районе этой лестницы. Если вам понравилось это видео, не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал.